Вертел ты эти прогулки, да, Флойд? Лежал себе, спал спокойно, нет. Снова пришлось выйти на прекрасные природные просторы. Черт подери, мы что, на Сатурне? Ветер 6. Ты дерево спилил, Флойд? Ты что, дурак, что ли? Ветер спилил. Ты не листый бобер. Вубр, курва! It is offensive Polish word. Нельзя в нору. Say something what I don't know. Кажется, кто-то обронил палочка Твикс. Взгляни, что там на горизонте. Кажется, надвигается гроза. Ветер сегодня, он очень не хотел идти гулять. Обернись, check it, но please. Мне, в принципе, даже лучше. Взял его на руки и пошел, и в ней дрыгается каждые 10 минут. Сработал. Success. А то он парень такой, что... Oh, it's so delicious. Вот только на руки возьмешь, тут же ему послышится какой-нибудь шорох в траве совсем рядом. И все, он тут же норовит спрыгнуть. Надо быстрее спрыгнуть и все обнюхать, исследовать. И again клевитат на меня. Но когда спрыгивает, нюхает 10 секунд и начинает выдавать свои петли. Yes, it's me. Это комочек шерсти. Ты что, сурчиное говно жрёшь? Да, не понимаю, о чём ты. Вот это ты персонаж. Детокс? Да? Yes. И только look at this beauty around. Oh my god. Чужая трава, она всегда вкуснее. Не только зеленее, но вкуснее. Сурки, они ж не зря тут нору вырыли. Ешь, ешь. Нет, что теперь, все полевые палочки Твикс собирать. Не пойдем мы туда. Каждую ногу обнюхивать, что ли, будем. Как бы тебе поскорее развернуть в сторону домой? Дальняя дорога, но мысли мы в том. Пойдем. Пойдем. Maybe go на метро? Faster, comfortable, no wind. Так, а ну, исследовать. Первичный анализ сообщает, что ловить здесь некого. Рыжая плутовка ничего не оставит. Only аромат изящных поступи по этим пыльным холмам. О, мой амор, снова этот пьянящий аромат. Предлагаю покидать этот ложбин. Ну ты идешь. Пойдем, пойдем. Сколько ждать? Пойдем.